помещение, например, на отборе режим работы – это режим визуализации. Мы идем по меню и видим заданные настройки и текущие температуры. Второй режим – это режим, предназначен для технолога, для руководителя цинокомплекса. Это возможность создавать уставки. И третий режим, он находится под паролем, предназначен для системных интеграторов, для наших специалистов компании Гуэр. То есть такие ситуации, как обрыв датчика, переключение всевозможных режимов, выхода, изменение режима работы, все это отличается в датчика. на пропадание питания. То есть сейчас я проимитировал пропадание питания и вы увидите то, что приточные клапана и вытяжные клапана будут открываться на все 100%. Это для того, чтобы обеспечить естественную вентиляцию. Также если в комплекте применяется датчик температуры наружного воздуха, Система проанализирует температуру на улице и скорректирует положение приточного и вытяжного клапана таким образом, чтобы не заморозить наших животных. Так, демонстрация, демонстрацию провел, возвращаю систему в автоматический режим. Следующее это то, что свинокомплекс, именно помещение, может выйти в технологическом режиме то есть и при этом необходимо управление системой в ручном режиме. Блок управления это позволяет делать. зажал клавишу на 3 секунды. Система переходит в ручной режим. Таким образом сейчас я продемонстрирую работу в ручном режиме. То есть, я увеличиваю скорость вращения вентилятора. И сейчас мы видим, как вентилятор наращивает обороты. Автоматический режим также производится путем нажатия 2 секунды клавиши. То есть интерфейс удобный и им легко пользоваться. Так. Также еще более подробно расскажу о блоке расширения. Значит, блок расширения также может работать как в автоматическом, так и в ручном режиме. Сейчас у себя на лабораторном стенде мы имитируем обогрев, то есть переведя систему в ручной режим, можно увидеть, как изменяется нагрев, то есть просто вращая потенциометр, изменяется мощность нагревателя. Также еще хочется отметить то, что наша система Блоки могут работать в единой системе, то есть они, их можно подключать к диспетчеризации комплекса, выводить на автоматизированное работе вместо оператора и будет вестись мониторинг э, всех необходимых параметров. И также сейчас у нас уже реализована функция, это облачный э, сервис. Используя блок передачи данных, заказчик... Э, его ведущие специалисты, находясь в любой точке мира, где есть интернет, могут всегда увидеть, что происходит у них на комплексе, считывать архив журнала событий и так далее. Вот, в принципе, все основные, основные плюсы и работа нашей системы.